Всем привет, ребята, с вами я, Кирилл, и сегодня со мной тот же самый Кирилл. Сегодня мы с сестрой вот жарим тут костерчик, сало жарить будем. Аист полетел. Где аист полетел? Да. У нас вот такое салко и хлебушек. Жарить будем, я думаю, ну, до 8, где-то так, да? Да. Снимай. Нет, тряси камерой. Так, у нас тут еще один кусок сала. Прогреваем, у нас тут кострище целое, вы о чем? Да. Просто круто. Утекай. Ну, вот, ребята, сегодня у наша цель привести прям крутой вечер. Это первый раз у нас Ирюха на канале. Были видео так-то давно, как мы с ним на рыбалке там были-то вообще. Помнишь? Да, помню. Так вот, сегодня мы вот такой костерчик. И идемте за палками. Они у нас вот тут вот лежат. Вот. Они. Или смола тут, или что у нас там. Но они горят хорошо. Очень прям. Ой, пошлите. Вот так вот. Сейчас мы их вот так вот ложим. Ай-яй-яй. Очень хорошо. На кострах вообще. Кайфово, ребят. Я пойду. Ложи, давай, что сейчас? Ложи, давай. Давай. Каролина ложит палочку Ты только первую. не обожись. Да, ты аккуратно, молодец. Именно совет от Кирюхи. А он в этом деле он шарит. Он любит вкусненько поесть. Так что никто не спорьте в комментариях. Он реально у нас шеф-повар. Шеф Ивлев. Вообще, ребят. Ну вот так вот. Делай вот так вот. Все, вырубай. Ребята, время насаживать салко на эту вот штучку. Посмотрите на костер. Просто, ну там мы жарим на углях. Так вот. Вот сколько хватит. Да. Так. Салко как наложим? Не знаю. Не, ну как тебе Чтобы не падало. Ну тоже верно. Ага. Чтобы не падало, самое главное. Ага, чтобы не падало. Чтобы не падало. Да. О, к нам идут. Вижу. Спасибо. Тем, кто смотрит, приятного аппетита. Подписывайтесь на канал, пожалуйста, и ставьте лайк. Пусть становится метр что. Хорошо. Плюс 2 подписчика сюда. Ну, ребят, я вас уже много раз попросил, подпишитесь на канал, поставьте лайк. Просто так от силы и колокольчик. Вот просто вы видите, вот, атмосфера вайбовская. Скажите. Вот так, вот так. Ну, я уже все подготовил, как бы вот. Назад отмена нету. Теперь нам осталось ждать угли. Вот тут садись. Так, ребята, настало время. Вы посмотрите на костер. Отойди. Жалко, вот эта часть не горела. Нормально. Угли В данный момент давайте уже поставим. Пусть мы поставили сетку, если на всякий случай упадет чтобы сало. мало ли что мы подобрали, может. Что там, не знаю. Интересно, какие угли такие красные. Ну. Смотрите, на самом деле угли такие, кажется, красные, на самом деле... Видишь, сало упало. Оно спасло. Видите? Мы поставили сетку, чтобы сало, если упало, то все было с ним нормально. Да. Вот уже сало упало. Вот теперь я специально ножичек беру. Что-то вынюхивать. Еще где-то Роска бегает. Только уже... Снимай, давай. Только уже не понял. Ладно, подкормим немножко собачку. Давай, не бойся. Видите, он прям съел. Кушай. 20 домой пойдем. Ну, где так, да. Вот. Блин, загорел. А? Не знаю. Блин, это плохо, что разгорается. Ой, тут собака жрет хлебушек. Так, тебе. Угу. Дашки. Держите. Подкармливаем тоже, чтобы не грустили. Чтобы не грустили. Чтобы не грустили. Да, чтобы не грустили мармеладки. Не грустили. Вот пока что грызите кусок хлеба. Держите. Ой. Так, ребятка, вот так вот. Скоро выйдет еще один новый видеоролик. Я думаю, что вам тоже понравится. Ведь... Ярко сейчас поболю. Ой, не туда. Ладно.
Потом дымком пахнет будет еще как. Да, дымком это вообще самое вкусное. Еще когда жирок сала падает, огонь хорошо горит. Да, очень сильно прям кайф. Может мы на рыбалке и спалим костер, но это еще не точно. Не, ну так-то мы можем, но а жарить мы что будем? Если сало дома возьмем, то да, можно будет. Ну еще, если мы поймаем рыбу, мы можем ее пожарить. Но. Я специально возьму небольшой ножичек и что почищу. Да, Киря, сеточку возьмите. Если что, кирпичики там какие-нибудь да найдем, да ничего страшного. Кирпичики это ерунда. Новой скромной девушки посыплю я. О, уже закопалку покинул маленькую. Да. Во, вот так вообще красиво. Гляньте, жирочек. Жирочек капает. Киря, я могу купить штатив для ютуба. Ну, не, у меня дома есть, но он такие слабенькие, дряхлые. Его подклеить надо и будет работать. Да? Так он плохо работает. Можем поставить, но не делать ничего. Кирю подваживают палочки. Сейчас, о, хорош. О, вот, стой. Не зря их ты не носил, слышишь? Нормально. Лайк моя тоже. Мне кажется, уже надо фонарик включать. Да, сейчас. Вот так вот. У нас на данный момент костерчик. Запомните его. Так, запомните. Так, вот, ребятки. Снимай тут, если что. Хорошо. Да, что вообще кусок покрышки? Это вообще покрышка. Но Скажи, это ни хрена не стол. Кира, скажи с этим, с фонариком лучше все видно. Но. Сейчас тут как-то вот так вот все выглядит. Ну, я чуть-чуть вот рядом. О, моль летает. Такие. Ну, вообще Все-таки круто, зайская атмосфера, скажи. вот так как-то вот так вот сидят. Ну, салка. Ну и салка сейчас. Как он тут выглядит? Вот так вот. Вот, салка ну, выглядит. прям сочно. Наверное, сейчас все кушают прям под это видео. Ну, все кушаем, ребята, все кушаем. Давай. Сейчас я покажу, как выглядит дом Кирилла, только уже со светом. Вот. Да, это прям дом. О, домик небольшой. Это прям дом. Скоро там второй этаж будет. Вот так вот. Скоро, возможно, Меню. будет второй этаж. Да? Перестройка, да. А потом сверху. Ой, Чтобы, если что, я его сюда подложил. короли не бейся. У нас пока что марафоны проходят. Ну-ка. Такие. Как это прикольно выглядит, знаешь. Гляньте, как жирочек, жирочек греется. Жирочек капает отсюда вот. Сало. Сало. Горит, горит. У нас решетка начала гореть. Это металл качества. Ага. Я такого завидую металлу, знаешь. Во, вообще О, как он ёд. загорелся, скажи. Вот тут останешь вот сейчас, и тепленько, только дымно. Ребята, ну вот только посмотрите на этот костер, ну куда такой? Это все из-за жира так. Ребята. Быстро жарится, знаете? На углях вкуснее, чем на огне. Ну да, ну блин, это Ну долго ладно, жарится. и так нормально. Вы можете там, ну, погулять чуть-чуть еще. Вы еще можете гулять. Вы еще минут 15 можете погулять, побегать там. Спокойно еще, да? Да. Чтоб смотрю, сколько время. — 20:30 время, если что. Может, минут 15 я домой пойду. Через 15 минут. Тут моль летает, блин, нас такую. Чисто, вот чисто салка на костре, он выглядит это вот так. Вообще. Да? Вообще кайфово выглядит. Все нормально. Скажи, Все подъем все обычно сейчас ходят в кроссовках, а я хожу в таких вот кроссовках. Зацените тюнинги на них. Вы это видели вообще? Тут вообще оторвалась, я тут вообще супер клеем приклею. Быстрее. Опа. А, опять горит противень. А, это сало горит. Сало горит. Ого.
Да, ого, колись. Люкс комфорт. Да, это прям комфорт. Не нужно. Бля, горячая. Да, это слово. Берите На вот. чем держится? Сейчас вам. Досочку сделать, да? У меня тоже такая дома есть, но Какими палочками мы будем делать? Как бы. сало брать будем. Не руками же брать. О, Можно взять? я пойду снимать процесс Кирилла. Можно брать? Чтобы ему повидеть. Ну, берите. Можно, берите. Ай, блядь. А без мата можно тут? Можно без мата, Карин? То вообще выгоним. Так, давай. Еще одна зубочистка. Че? Лишних ушей не должно быть. Нас же 6. Здрасте. Так, ребята, вот мы же салко кушаем. Зацените это мини-бутербродик. Как тебе? Ну, все, пока, От 10, ой, от 0 до 10 как? Бесконечность. Конечно. Ну как тебе, вкусно, ребят? Да. Вот первый раз уже очень вкусно. Вот так вот. Завтра, может, рыбу пожарим. Ну как у тебя? Вкусно? Чуки, пошли домой. Так что подписывайтесь на этот канал. Ну что, пока, ребят. Пока-пока. Пока.